Как его это собирать? Виталик, а что это у тебя за журнал? Настя, фу. Настя, фу, я сказал. Виталик, я не поняла. А что это за обращение с сестрой, а? Ну, потому что не надо было отвозить мою собаку Колю на дачу. Я скучаю по нему. Вы <звук> все, ты обещала? Что Наташа меня полюбит. Виталик, Наташе нужен мужчина-победитель. А ты хоть раз выигрывал? Фу, понятное дело. Ну, мы 10 лет назад с пацанами играли в прятки. Так не меня до сих пор шукают. Нет, это не то. Тебе надо выиграть в каком-нибудь соревновании. Когда? У меня вообще времени не Так, все. не пора в парк. Настя. <рик> а можно с тобой покуражиться? Меня зовут Виталий Катебек. Давай, коси, чтобы я не угадывал. Марина, О -о -о. только мне некогда с тобой куражиться, я на велогонку еду. Велогонка? Слушай, если я выиграю эту гонку, замутим? Только участников будет много и выиграть тебе будет непросто. <lymphununaries> не просто, это тремя пальцами в носу ковыряться. А это <це> фигня. <sciival> только надо подумать, где намутики и саппетки. Привет, Петрович. Привет, Виталик. Петрович, а дай лиса Не дам, Виталик. Ты мне никогда ничего не возвращаешь. О, ну что ты мелочись, а Петрович. Дай лиса Нет. Петрович, а ты знаешь, что ты самый красивый Петрович в мире? Мне кажется, что на конкурсе мистер Петрович ты занял бы первое место. Виталик, не подвизывайся. Ты мне тысячу раз уже это говорил. Ладно. А я знаю, что цей по документам принадлежит спортивному обществу «Динамо». Ладно. Спасибо за комплимент. Будет тебе велосипед. Ну, это я понимаю, деловой разговор. на этом выиграть гонку? понятно дело. Я, между прочим, можно на нем без руки. А ты, если на своем пойдешь без рук, то приедешь без зубов. Ты кто такой вообще? Желтая майка лидера. <пуф> Оранжевая рубашка мачо. Ну, расскажешь потом, как там на последнем месте. Мачо. Ти ще позалійшись, не завжди зі мною. Так я не зрозуміла, у вас вже істерик був чи що? Так а чого ви мовчите? І Богдана вона вже за рулем. Ну, понятно, чим ти на нього зароботала. Вівні, оставь свої шуточки при собі. Я на нього чесно накопила. Що то є става, става Так треба стрізати.

капец, самый ответственный момент подамався. Здрасте. Здрасте. А есть чем прикурить? У меня аккумулятор сидит. А ты куда на таком-то собрался-то? Ну, я участвую в гонке и хочу победить. А, так ты садись, я тебя подвезу. Да? Да, а че? А у нас в деревне с мужиками вообще проблема. Огород скопать некому. Ты сама, я их у тебя игры Приласкать-то некому. Ты игру пока приласкаешь, то и утро начнется. Ох. Слышь, Виталька? Все. А у тебя есть девушка? Понятное дело. Ой, ну ты меня обманываешь. Ты знаешь, что нет. Я что подумала, а может мы возьмем наливочки и ко мне? На пирожки? Спасибо. Вы, конечно, очень шикарная женщина, но я лучше стану голодным. Тем более, что я участвую в велогонке и собираюсь ее выиграть. Ты знаешь, у тебя нет шансов. Чуть не нема? С этим велосипедом ты гонку не выиграешь. Для мужчины размер велосипеда не главное. Главное, чтобы седло не натирало. О! Привет, Карапит. Слышь, а на что тебе такие здоровые лесопед. Давай меняться, а? О, молодец. ж богатый тюлочек. Катайся на здоровье. Давай. Мальчик, ты не видел, где мой велосипед? На, забирай. Фу. Я, я же один кружок дала вокруг дома покататься и все. Я не поняла, что не так? Какой взяла, такой и отдала. Что не так? Что не так, ты диви ты мне всю раму грязью заляпала. Все, все, больше не дам, больше не дам. Что? Вы все, вообще уже что? Це вы Это вы попались конкретно. Да ты в меня влетел. потому що надо було габарити включати! — Ну, вообще то Що взагалі-то? Дивіться, що ви наділили! Спиці погнули, треба міняти. Рама поцарапана, треба перекрашувати. Фару воно... Взагалі нема! Mm. Ви знаєте, що це японський праворучний лісопід? І до нього запчасті просто так не дістанеш. І вони дорого стоять. Що будемо рішати? Все, я понял, я сейчас везу гаїшників, хай вони з вами разбираються. Не надо гаїшників. Давай договоримся там. Це раньше можна було договариваться. А сейчас другие времена. Ладно. Шутка. Це ж юмор понимать надо. что такое? А все по-честному, я тоже на велосипеде. Давайте, догоняйте, черепахи. Все, спасибо, уторвалась. Дальше я уже своим ходом. Я давно сказала, надо на велосипед переходить. Во-первых, экологично. А Во-вторых, бензину не надо. И для здоровья пользительно. Юлия, ты сегодня вообще педали крутые собираешься, бы замахалась. Конечно. Только один минус. Шуметь сильно. <laughs> вот так. И не бембай вот Виталик, а ты, оказывается, хорошо работаешь ногами. Если я сейчас займу первое место, и ты побачи, я хорошо работаю и руками. <laughs> ну, в смысле, сделаю тебе массаж. Слушай, <laughs> давай я тебя подвезу. Да не бойся, це же не красивых тюлечек подвозят на багажнике, а я тебе повезу на раме. Спасибо тебе большое, Виталик, но я еще поборюсь. Ха. Ладно. Марина, ну ты свек, ты могла упасть. Виталик, ты ради меня отказался от первого места? Ты настоящий чемпион. Ну, понятное дело. Ладно, давай буду тебе лечить все тут. Уже не болит, спасибо. Ты сейчас не болит. А завтра нога опухнет, и будет вот такая Так что давай, пошли до меня додому, я тебе лед приложу. Не пойму, шел первым, опять пришел последним. Так, на переезде панду поездом сбило. То у тебя цепь спадет, то кроссовки жмут. Теперь панда? А может, хватит лед прикладывать? Холодно. Терпи. Боль здесь будет пить выше. Поэтому и лед надо тоже уже повыше прикладывать. Так все, за задирай майку. Это Алик. Ксу, я знаю я кажу. Я один раз на ноги палец ударил, а голова, знаешь, как боліла. Так все. Ой. Виталик, ты не один. Все да. А ты не видел, где моя расческа? На! Иди все отсюда. А, ну-ну. Удачи. Так. На чем мы там остановились? Виталик, привет. Так, папа, ты сын и батя не один. Девушка, я извиняюсь, я сыну на машину собираю. Одолжите 20 гривен. Папа! А, ну нет, так нет. Виталик, давай, держу за тебя кулаки. Виталичка, я извиняюсь, просто. Виталик, может, ты кушать хочешь? Я не хочу кушать. А девушка? Девушка тоже не хочет кушать. И до утра мы не проголодаемся. Ничего такая хорошенькая. А вы только дружить будете. Мама! Виталик, я в тебя верю. Я, я, я извиняюсь, не... Виталик! Тут у нас на участке ларек ограбили. Ты ничего не слышал? Да вы заколебаны! Идите сюда! Все в в погонах. Марина, то, я не знаю, что... Виталик, извини, но у тебя тут проходной двор. Пока. Мам, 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 так вода... Ну, як дела? все нормально. ж такое, коли людині хорошо, обязательно знайдеться хтось, то хто прийде і спитає, як Нормальні дела! <реку> <Нормальна> дела! <реку> ну, Я думаю, що отношення з тюлечкою це в як їхать вдвоєм на велосипеді. Ти крутиш педалі. A van,